Ну вы делаете м один, вы слушаете лайв. Вы смотрите вы на нас. Сани, и вы, конечно же, вместе с нами сейчас будете, между прочим, полезно обедать. И У -у -у. также еще узнавать про клавиатуру с меняющимися символами. Рюкзак, что будет все иначе гаджеты. А также мы откроем секреты, как заработать на правильном питании. Об этом нам будет рассказывать Роман Ященко, сооснователь проекта Полезность есть. Роман Ященко, засновник проекту Палізність, це сервіс доставки збалансованого харчування на кожен день для тих, хто хоче скинути чи набрати вагу, очистити організм або просто немає часу на самостійне приготування. Есть полезно? Полезно есть. Полезно есть. Или все же есть, полезно. Так. Ты рада, это на тебя ты... знаешь. -ном -ном -ном". <смех> <смех> ты проект придумал для того, чтобы люди не готовили, потому что сам не любишь готовить. Я сам люблю готовить, я сам повар, и а -а -а. образование у меня повара, и опыт работы. Ну слушай, на чем мы можно заработать? На <laughs> здоровому харчеванию. Можно, но есть некоторые трудности, связанные с тем, что у нас в стране у нас очень плохо с культурой здорового питания. Mm -hmm. Это тяжело объяснить человеку, что вы можете питаться вкусно, полезно, еще и с доставкой и, в общем-то, недорого. Один день питания от 400 до 500 гривен. Это ночная завтрака. Вот то, что ты нам принес, это стоимость приблизительно 430 гривен в день. Mm -hmm. Завтрак, обед, ужин. Да, шестиразовый прием, пятиразовый прием пищи с шестью блюдами. То есть завтрак ужин, два перекуси і що допомогти. А цю меню можна під себе якось влаштовувати. Наприклад, хтось займається дуже серйозними тренуваннями, і там кількість вуглеводів повинна бути більшою. Якось це балансується. Хороший питання. Да, так, можна составить індивідуальне меню під себя, можна использовать ті меню, які ми предлагаем. Ром, мы забираем сейчас все у тебя и летим просто на улице нашего города, дабы узнать, что такое э, полезная еда и вообще как полезно э, кушать сейчас на данный момент и что кушают обычно наши молодые люди. Это канал Модинский, будь ласка, вы когда-нибудь замовляла корыстную ежу додома? Нет. Да, конечно, заказывал. Так, замовляем. Но не в Киеве. Корыстную нет. Да, мою еду вообще не заказываю. Сама готовлю. А сколько вы заплатили за корыстную ежу? Я не рахую. Сейчас практически нисколько. Приблизно, может. Зависит от качества еды. 150. Гривень 200. 300 максимум. 400 гривен, 500. Это больше, да? У меня нет 500 гривен, я бедный студент. Если здоровая пища, то, как по мне... Неважно, сколько денег. Главное про такой ресурс «Полезно есть»? Полезно есть? Да. Нет. <свят> Нет, не слышал, к сожалению. Нет, первый раз слышу. Без понятия, не знаю. Организация, яка продукует здоровую ежу. Все, естественно, упирается в наши бюджеты. Студенты не могут себе позволить ценное количество денег выбрасывать на даже полезную еду, потому что действительно 500 гривен в день – это невозможно. Скажи, пожалуйста, вот ну, э, кто э, твои клиенты? На, твой проект нацелен на какую аудиторию? Мой проект, мой продукт нацелен на людей, которые прежде всего э, хотят питаться здоровой едой. Mm -hmm. У них нет времени на то, чтобы готовить. У них даже не всегда есть время на то, чтобы mm -hmm. пообедать или поужинать в кафе Это или ресторане. Это успешные люди, правильно? Это успешные люди. Они, как правило, занимаются спортом. Они либо занимают высокие должности, mm -hmm. либо они занимаются своим делом. Эм, они Любят себя, они очень ценят время. Я сижу в офисе, да, и хочу полезно, вот ты говоришь, покушать. Я набираю ваш номер телефона, кто приезжает. Заказ необходимо сделать до 6 вечера в предыдущий день. А -а -а. И на следующий день, со следующего дня, на определенное количество дней, которое выберет человек, ему будет доставка производиться. Каждое утро с 6 до 12 в удобное для него время и место то меню, которое он выбрал. Есть ли у вас диетологи, которые определенно составляют рацион питания для человека? Да, наше меню составлено ага. преподавателем диетолога с университета. Ага. Оно сбалансировано, оно все проработано, в общем, испробовано ага. на многих людях. Рома, сколько у вас вариантов в меню? есть, существует? Всего у нас 6 вариантов меню. Они все зависят от количества калорий необходимых в mm -hmm. день. Потому что столько, сколько мы сжигаем, столько нужно и компенсировать. Меню от 750 калорий mm -hmm. до 2100. Но это что мне кажется, схоже на курс. На курс лекувания. <laughs> Корыстного ежа. Это можно так спрямать, например? Можно. Некоторые клиенты заказывают как на определенный период попитаться правильно, здорово, скажем так, очистить карму, а дальше уже можно и по бургером и хот-догом. Так, мы, значит, будем подпитывать наши мозги полезными всякими вещами, только продуктами, но также еще информацией. И для этого ровно через час мы встречаемся с вами. И будем с вами, кстати, разговаривать на тему недорогих и полезных продуктов, так сказать, получать лайфхаки от нашего гостя. Також уж, Диего Марадонна, буду в центре нашей уваги. А еще клавиатура с меняющимися символами. Все это ровно через час. Будьте с нами.